Labvakar! Ir svētdiena, un es kartu reizi mēģināšu atbildēt uz tiem jautājumiem, kas bija uzdot man sociālajās tiklos. Добрый вечер! Сегодня в воскресенье я буду в очередной раз пробовать ответить на те вопросы, которые задавали мне в социальных сетях. Daudz jautājumu, kas nav nekas brīnums, atkal tika uzdoti par visu to, kas saistīts ar satiksmi un ar ielu saimniecību Rīgā. Viens no pirmajiem jautājumiem bija, un starp citu šo jautājumu uzdot pietiekoši bieži, no baibas, par to, kad Lucavsalas iebrauktuvei tiks uzliets asfalts. Tas nozīmē jautājums pēc būtības, kad tiks uzbūvēta Lucavsalas iela pie Lucavsalas parka. Šī iela, šis ielas būvniecība tiks sakta nākamnedēļ. Un tas nozīmē, ka pa oktobri visdrīzāk lielākais apjoms tiks pabeigts, un sliktākajā gadījumā vēl mājā atliks uzliet asfalta virskārtu, un šeit tiks izveidota pilnvērtīga iela, kas nozīmē, ka visi tie cilvēki, desmitiem tūkstoši, kas brauc uz Lucavsalas parku atpūsties gan uz dienvidaļu, gan uz ziemeļdaļu, viņi varēs tagad to izdarīt, sakot no jauna gada pavasara, pa jaunu svaigi asfaltētu ielu. Андрей Петушков, в свою очередь, напоминает про те обещания, которые давались перед выборами по поводу того, чтобы привести улицы в порядок в Кенгараксе. Улицы Квадрат, Витанию, Ранду, Ургу. Да, обещания помню. Последний раз, по-моему, вы тоже в этой встрече присутствовали, это было в 72-й школе, говорили о том, что те улицы, которые ведут в Кенгараксе к променаду, что за следующие два года мы их приведем в порядок. То есть в некоторых случаях это требует не просто поменять асфальт, там необходимо полностью перестраивать улицу, потому что надо строить и ливневую канализацию, соответственно, и грунтовку менять на асфальт. То есть некоторое время это потребует, но, как мы с вами говорили, время это потребует, но мы это сделаем, потому что понятно, что подходы к променаду, которые привели в порядок Кенгараксе, тоже нужно привести, ну, скажем так, цивилизованное состояние. Vēl viens jautājums ir par ielu remontiem, kas ir noticis ar plāniem šogad pabeigt arī Mērķiļa ielas remontu pie Vermandārza. Nav sanācis mums šogad. Attiecīgi mēs redzam to lielu apjomu, kas bija iztenot šogad pilsta centra, un kas ir galvenais objekts, tā ir Valdemara iela. Līdz ar to, ja mēs runam par Mērķiļa ielu, tomēr mēs ķersimies šai ielai nākamgad pavasarī, lai paspētu šī iela nav liela, lai paspētu visu izremontēt un savais kārtībā līdz tam rītam, kad sāksies jau liela mēroga svētku pasākumi, kas būs veltīti Latvijas simtgadē, kas notiek arī attiecīgi pilsta centram. Bet tā kā gada lielāka daļa un remontiem tiks koncentrēta centra, bet neskars pašu centra, piemēram, krastīla tiks remontēt, Vanšu tilts visdrīzāk jau aizies uz rekonstrukciju, Brāsas tilts, tas arī objekts, ko remontēs nākamgad, un Salu tilta estakādes. Bet atkal, to mēs redzam, šīs ir ielas, kas tomēr neskar pašu centru, un, piemēram, Čakmarijas ielas remontu, mēs esam apzināti to grafiku parcelušu uz 19. Gadu, lai nākamgad neskart visus notikumus, kas ir plānoti pilsta centram. Inta Vietnēce sprašuvēt, даже не спрашивает, а просит поделиться свежей информацией про долгожданную железную дорогу. Быть или не быть, и когда жители Мымонта и Золитуда ждать туннелем, моста, место нашего знаменитого переезда. Я могу пересказывать то, что рассказывает нам представитель государства, который занимается этим проектом, и пока все выглядит, что будет идти по плану. То есть Rail Baltic, то, что ну, вы называете долгожданной железной дорогой, это, этот объект построит. По крайней мере, ту часть, которая касается перестройки центрального вокзала и, соответственно, соединения с Рижским аэропортом, по графику это должны быть 20-21 годы, и, соответственно, в это же время Рижская дума будет строить обещанный туннель, потому что речь идет именно о туннеле, который соединит с одной стороны бульвар Анейн-Мойжа со стороны Имонты, а с другой стороны улицу Анейн-Мойжа со стороны Золитуды. Соответственно, нынешний переезд иностранится как переезд, но основное пересечение между двумя микрорайонами будет проходить в районе Волвахала по этим двум улицам. Дальше у нас еще один вопрос про ремонты улицы, вообще про состояние того, что происходит в центре. Денис достаточно, скажем так, недовольным тоном говорит про булыжник в центре города и требует, по сути, этот булыжник убрать, потому что 21 век, и люди хотят цивилизованного асфальта. Разделим все-таки по частям. В историческом центре города булыжник сохранится. Это то, как город выглядел столетия назад, это то, как город, историческая часть города будет выглядеть и в 21-м, мы надеемся, и в 23-м, и дальше в следующих веках. Потому что есть вещи, которые нужно сохранять. Мы не сносим Домский собор, потому что можно построить больше, выше и шире здания из блоков. Потому что Домский собор – история. Точно так же булыжник в центре города – это история. И в этой ситуации даже водителям дорогих машин, ну, надо будет с этим смириться. Но есть в городе немало мест, где действительно вызывают вопросы, необходимо ли нам сохранять исторический булыжник. Я приведу примеры. Улица Венебасгата.
Мы сейчас ведем переговоры, чтобы нам разрешили вот весь этот участок все-таки убрать брусчатку и положить, как вы говорите, цивилизованный асфальт, потому что в этом месте, на мой взгляд, булыжник уже действительно не просится. Также касается и, например, если мы говорим об исторических объектах, задается, например, вопрос «Наком СБЕ ПАРТО КАДЕР ПЛАНУОТС ПАРБУЭТ ВЭФТИЛ». Tas pats, ja mēs to gribētu pārbūvēt, to patreiz mēs īsti nedrīkstam. Notiek saskaņošanas procesu un mēs tiešām gribam šo tiltu nevis remontēt, bet pārbūvēt un pārbūvēt pilnā apjoma, lai izveidot pilnvērtīgas divas joslas attiecīgi autotransportam, izveidot normālu joslu tiem, kas brauc ar velosipēdiem un plus atstāt normālu vietu arī gājiem. Bet tas nozīmēs vēsturisku objektu pilna apjoma pārbūve, visdrīzāk arī nojaukšana un jauna pārvada būvniecība, un tas vēl prasīs, diemžēl, laiku, lai mēs dabūtu saskaņojumus. Vienkārši izterēt 11 miljonus, lai esošu tiltu pārbūvētu un atstāt visu to pašu, kas ir, pa vienai joslai un bez jebkādām iespējām velosipedistiem un gājiem normāli šķērsot savu vietu, to mēs negribam. Bet vēsturiskais mantojums dažreiz prasa arī, teiksim tā, pastiprināt birokrātiem. Лёша Костяной спрашивает, есть ли в планах Рижской думы достроить последнюю очередь Южного моста до Венемосгатвы, как это изначально планировалось? Да, мы смогли получить европейское софинансирование на этот объект. Это значит просто, ну, напомнить хронологию. Первую, вторую очередь строили, когда еще предыдущие созывы Рижской думы, они строили за максимально дорогие кредиты, взятые в немецких банках, за которые мы до сих пор расплачиваемся. То есть первая и вторая очередь Южного моста были золотыми. Третью очередь Южного моста строили уже мы, и мы ее строили за кредит, который был взят в госкассе. То есть, по сути, близко к нулю процентная ставка. Последнюю очередь мы собираемся уже строить, используя в том числе европейское софинансирование, то есть деньги, которые не являются деньгами рижских налогоплательщиков. В следующем году, если у нас все получится, как идет по графику, начнутся первые работы по строительству и, соответственно, 2019-2020 год, когда все будет завершено. Потому что для завершения полностью этого объекта нам необходимо довыкупать у частных лиц отдельные участки земли, по которым мост будет идти. Самые важные участки земли уже были приобретены, но 2019-2020 год полностью Южный мост наконец-то будет завершен, и тогда уже, если мы говорим про организацию движения в Риге, она будет иметь полноценный смысл, потому что будет обеспечено движение вокруг центра города, Южный мост, и плюс параллельно мы завершим последний этап Восточной магистрали в районе улицы Ерети, то есть грузовой транспорт в порт мы сможем полностью убрать из центра города после того, как завершится строительство Южного моста. Vēl viens jautājums ir par to, kāpēc Rīga parādās tik daudz maksas autostāvvietu. Šeit es gribu atgādināt, ka absolūtais vairākums, tas ir 90%+ no visam jaunam maksas autostāvvietam, kas parādās gan pilsētas centra, gan arī visas pārējais Rīgas apkaimēs, tas ir autostāvvietas, kas ir izvietotas uz privātas zemes. Protams, ja ir privātais īpašnieks un viņam pieder zemes gabals atbilstoši noteikumiem, viņš drīkst izveidot tur autostāvvietu un attiecīgi iekasēt par to naudu. Viņš var arī neizveidot tur nekādu autostāvvietu un vienkārši aizliegt jebkādiem ridziniekiem, Rīgas viesiem, jebkādam personam atstāt savu transportu šajā vietu un punkts. Diemžēl bieži vien tāds autostāvvietas parādās, protams, kur ir pieprasījums, un tas ir loģiski, bet parādās pie tām vietām, kur ir pieprasījums, diemžēl neizbēgams pie bērnu slimnīcām, pie citiem objektiem, bet šajā situācijā būtu nepareizi vainot privāta zemes īpašnieks, un viņi rīkojas ar saviem īpašumiem tā, ka viņi drīkst un grib ar to izrīkoties, bet šeit ir pārsvara pārmetums tam iestādēm, pie kuram ir izvietots maksas autostāvvietas. Piemēram, kāpēc bērnu slimnīca nevar atrast risinājumu, kāda veida vecāki, tas ir valsts slimnīca, ko es gribētu atgādināt, kāpēc vecāki es braucu ar saviem bērniem, skaidrs, ka viņam nav nemazākas vēlmes, nav brīvprātīga rīcība, ka viņam jāapmeklē šī slimnīca, kāpēc nevar atrast iespēju tāpat slimnas teritorijā atstāt vecākiem mašīnas bezmaksas, vismaz uz kādu laiku. Bet nu, šis ir jautājums attiecīgi veselības ministrijai, piemēram, un bērnu slimnīca administrācijai. Еще один вопрос, учитывая, как проходили ремонты улиц в Риги в этом году, касается того, что были задержки, и плюс на двух участках, это улица Валдемара и улица Бриебус, задержка была почти неделю. То есть, что произойдет со штрафами? И был также вопрос, не опасаемся ли мы, что компании просто не заплатят штрафы. Во-первых, мы пойдем навстречу этим компаниям, мы их не будем заставлять платить штрафы, мы просто на сумму штрафа меньше им заплатим за проделанную работу. Им не нужно будет никаких дополнительных бухгалтерских действий, мы эти деньги удержим автоматически из оплаты их труда. Плюс, как и планировалось, общая сумма штрафа за улицу, участок Бриебус и Валдемара составляет почти 65 тысяч евро.
это стоимость строительства полноценной качественной детской площадки, и учитывая, что в районе улицы Валдемара, где и происходила основная задержка, это не избалованная инфраструктура, которая касается детей, там на одном из участков земли, который принадлежит самоуправлению, и будет, соответственно, построена новая детская площадка на деньги, которые удержаны со строителей. И вот этого принципа мы и будем придерживаться в будущем. То есть штрафы, которые их забирают, они будут уходить не на текущие нужды департамента, они будут уходить на адресные объекты. Кроме этого, если мы говорим о ремонтах улиц, немало мест, где есть мрак, то есть где мы не рады и недовольны качеством работ. Я могу сказать сразу, что по меньшей мере на протяжении двух кварталов на некоторых улицах в Риге, в центре, мы в ближайшие дни заставим полностью переложить асфальт, потому что было некачественно. Есть места, где мы заставляем перекладывать еще, предположим, езды во дворы, потому что, опять же, что-то было сделано не в соответствии с требованиями, и поэтому в этой ситуации, везде, где вы видите, скопилась лужа, сообщайте сразу. Пишите в социальных сетях, потому что значит, что в этом месте мы дополнительно еще раз прочистим ту же самую ливневую канализацию. Потому что после укладки брусчатки, после всех работ, понятно, что вся ливневка, она забита под завязку. Видите, что машина не может ехать, сразу сообщайте, чтобы успели переделать как можно быстрее. Все дефекты в ближайшее время за счет строителей будут исправлены. Плюс на улицах, которые уже были завершены ремонтные работы, остаются, естественно, работы по благоустройству. Это скамейки, это посадка деревьев, это посадка, соответственно, кустов, это велодержатель, это все то, что будет делаться. Соответственно, осенью, пока позволяют погодные условия, оставшиеся работы будут завершены в первые весенние месяцы, чтобы улицы уже полностью блестели, как новенькие. Лед дал цялата мерсайста и таризглы тибес министерес плана, эмона шадурска кунга несена импазаниоме порток капец тримгадеем, виду с колосом, струнным пармазаком таутыб с колом, апмацы без процесс нотек стыка он венеги латвия швалда, изним от татеци гиминеры таш валод, литературу он вестур. Шая ситуация... Mēģinot komentēt vispār šos plānus, ir jāņem vērā daudz, daudz faktoru. Pirmais, svarīgākais, par ko ir jārunā, par to, vai šī reforma kaut kāda veida var ietekmēt to, cik labi vai cik slikti mazākuma tautības skola vai bilingvālu skolu audzekni pārvalda latviešu valodu. Un to, ko mēs patreiz redzam, piemēram, Rīga, pēc statistikas, tā saucam krievu skolu audzekniem, praktiski nav nekāda problēma ar latviešu valodu. Tieši otrādi, situācija darba tirgu prasa, lai jaunie cilvēki varētu runāt. Vismaz trīs valodas – latviski, angliski un krieviski. Un tas nozīmē, ka, ja mēs runājam par tām pašām valodām, patreiz Rīga krietni vairāk problēmu ir tiem bērniem, kas ir atbraukuši no nelielam pilsētam, un kas nepārvalda krievu valodu, tāpēc, ka viņiem šeit privātē biznesa atrast labu darbu ir grūti. Līdz ar to, ja sistēma strādā, bērni Rīga un arī cits pilsētas, viņiem nav nekāda problēma ar latviešu valodu, priekš kam vispār kaut ko aiztikt. Ja mēs runājam par skolām Latvijā un skolām Rīgā, mums ir tik daudz problēmu. Ja mēs runājam par pedagogu vecumu, pedagogu atalgojumu, par to, ka mums divas trešdaļas no pedagogiem, kas strādā Rīgas skolas, ir vai nu pie pensijas vecuma, vai nu jau pensijas vecuma. Mums, ja mēs runājam par izglītības problēmām, ir simtiem jautājumu, kur nav patreiz nekādas atbildes piedāvāt. Un šajā situācijā ministrija piedāvā atkal pēc būtības ķerties pie nacionāli jautājumu, tracināt cilvēkus. Kādēļ viņi to dara? No atbilde ir ļoti vienkārši. Es gribētu atgādināt visiem par visiem tiem plāniem, ko izglītības ministri jau paspēja pastāstīt Latvijas tautai. Par desmitiem skolu laukos, kas tuvākā laika tiks slēgts. Un visa šī skolas ir latviešu skolas. Un lai novērst uzmanību no tā, ka pēc būtības katrs pagasts, kur tiks slēgta skola, un visdrīzāk tā būs latviešu skola, šis pagasts tiks nolemts iznīcībai. Un šī būs tieši Šadurska kunga un izglītības ministrijas vistiešākā veida atbildība. Vispārējais ir tik un vienīgi mēģinājums ar provokācijām novērst uzmanību. Tas pats arī ir saistīts ar iniciatīvu nojaukt uzvaras piemnekli. Pārdaugo. Entas reizes tika veiktas aptevas Rīgam, un katru reizi vairāk nekā 75% rīdzinieku izteica viedokli, ka viņi ir pret to, lai nojaukt šo piemnekli. Absolūtais vairākums, kas ir absolūti loģiski, no krieviski runājušiem rīdziniekiem ir pret to, bet arī latviski runājuši rīdzinieki vairākums no viņiem ir pret. Tāpēc, ka visi ļoti labi saprot, ka šī ir kārtē provokācija. Un šī ir provokācija tāpat kā ar skolam, kas ir domāta tik un vienīgi nākamajam gadam, tāpēc, ka nākamajā gada oktobrī notiks kārtējas Saeimas vēlēšanas. Un tādam partijam, ka vienotība patreiz nav nekāds izredzes pārvarēt 5% barjeru. Viss, šī partija ir beigta. Un tas konvulsijas, ko mēs redzam no Šadurska kunga ar skolu, no citiem darboņiem, kas piedāvā nojaukt piemnekli, tas ir pēc būtības tika un vienīgi daļa no viņu priekšlošanas kampaņas. Kāda veida viņam izdosies
Īstenot savas domas un savas idejas ir atkarīgs tik un vienīgi no jums, kā jūs plānojat rīkoties, piedaloties nākamgad vēlēšanās, balsojot par jaunu parlamentu. Несколько вопросов было действительно любопытных, где необходимо было подготовиться. Например, Дмитрий Ириков спрашивает, сколько стоит 1 час освещения в Риге. 1 час освещения в Риге, как мы посчитали специально, стоит 965 евро в час. При этом хочется отметить, каждый раз, когда в социальных сетях выкладывают фотографии с горящими фонарями, когда включен свет в дневное время суток, и возмущаются, почему не выключили свет, куда смотрит руководство города, почему таким образом тратятся деньги налогоплательщиков, хочется напомнить, что именно в дневное время суток рабочие ремонтируют освещение в Риге. А если необходимо в дневное время суток починить фонарь, то чтобы понять, работает этот фонарь или нет, что нужно сделать? Включить свет. А свет в Риге включается на протяжении, соответственно, квартала. Напряжение квартала включает освещение, проводит необходимые работы, потом эти, соответственно, работы, когда завершают, выключают свет. Если вы заметили днем горящий фонарь, не нужно беспокоиться, это просто рядом кто-то чинит освещение в вашем городе. Дмитрий Сминаев, Ялта, лютый концентрат с виним риалтом, суши вапица, суши. Ну, и с Ялтаем, и с Атбелт, талак неская друж. Он Валтерс Зи, но пилстас Шарлот, Ziemļa Karolīna, Amerika prasa, vai mēs nevarētu viņiem piegādāt Ušakova kepku slavenu. Nu, jā, ir uzdots tāds jautājums. Protams, obligāti nosūtīsim uz Ziemļa Karolīnu, uz Ameriku, uz Šarlotas pilsētu. Un ir prieks, ka ir tik liels pieprasījums pēc šim kepkam obligāti vienu eksemplāru nosūtīšu uz Savienotām valstīm. I šo bija vaprosi, kuri bija sviesni s paslēdņiem zaiezdam na rolikach, kuri prahadīl v Rīgie ulica Valdemāra. Элизабет с кусок улицы Брибас, бульвара Райня. Вот впечатление. Впечатление самое лучшее, с одной стороны, потому что это уникальная возможность, когда опять 10 тысяч человек смогли проехать на роликах по городу, где, ну, в принципе, это сделать невозможно. Проехать вдоль художественного музея, вдоль памятника свободы, вдоль кабинета министров. Поэтому следующей весной опять будет заезд по тем улицам, которые уже отремонтированы. Понятно, что зимой никто ничего ремонтировать не станет. И у нас теперь график заезда на роликах в ночное время суток 2 раза в году. Один раз весной по отремонтированным уже заранее улицам. И один раз осенью после того, как летом все, что можно было, сделали, проверить, как хорошо поработали строители. Līdz ar to es vēlētos visiem novēlēt jauku jaunu nedēļu, lai mums visi izdodas, un pēc 2 nedēļām būs atkal iespēja saņemt atbildes uz tiem jautājumiem, kas pašu laiku tiks uzdot man sociālās tiklos gan Facebooka, gan arī attiecīgi YouTube. Хочется пожелать всем хорошей новой недели, а ровно через 2 недели будет опять возможность получить ответы на вопросы, которые вы задаете или в социальных сетях в Facebooke, или в YouTube. Спасибо вам!